Epilepsy syndromes are important in children. Эпилептические синдромы важны для детей, It is a complex of signs and symptoms поскольку это комплекс признаков и симптомов, that define a unique epileptic condition. который описывает уникальное эпилептическое состояние. Children with a certain epilepsy syndrome will have a similar age of onset, Как правило, дети с каким-то эпилептическим синдромом имеют общий возраст начала этого синдрома. they will have similar seizure types, У них будут одинаковые типы судорог, they will have similar EEG findings, также ЭЭГ их будут похожи, they may have similar neurodevelopmental disabilities, у них могут быть общие нарушения в нейроразвитии, and importantly, they often have similar response to medication and therapy. и очень часто у них одинаковый ответ на терапию. We discussed this already, why it is important to diagnose epilepsy syndromes. Мы с вами уже говорили, почему важно диагностировать эпилептические синдромы. And the answer is it gives us guidance in our diagnosis, И ответ такой, это дает нам рекомендации по установлению the диагноза, medications and therapies we use, по лечению, по тем терапевтическим подходам, которые мы применяем, and the prognosis of the child. и долгосрочный прогноз для ребенка. This picture is of our hometown, Albuquerque, New Mexico. Эту фотографию мы сделали у себя в нашем городе, Нью-Мексико. Which has the largest hot air balloon festival in the world. У нас самый большой фестиваль проводится по воздушным шарам. Doesn't have anything to do with epilepsy. Но это никакого отношения к эпилепсии не имеет. I thought it was a cool picture, though. Просто мне понравилась картинка, хотела вам показать. Okay. Within epilepsy syndromes, there are benign epilepsy syndromes, which То, что generally have a good prognosis. Касается эпилептических синдромов, среди них есть доброкачественные, которые, как правило, имеют благоприятный прогноз. There are also epilepsy syndromes that have developmental comorbidities and generally do not have as good of a prognosis. И есть еще такие синдромы, которые имеют еще сопутствующие заболевания, и, как правило, они имеют уже гораздо менее благоприятный прогноз. We're going to briefly discuss some of the different epilepsy syndromes Мы с вами коротко остановимся на этих эпилептических синдромах with the age of onset, the EEG findings, and the comorbidities. и мы поговорим о том, в каком возрасте они обычно начинаются, что мы видим на ЭЭГ и какие заболевания им могут сопутствовать. This slide is very busy, Видите, очень такой наполненный слайд. but it has two different types of benign neonatal convulsions. Здесь два типа представлено доброкачественных семейных судорог новорожденных. These are children who have seizures within the neonatal period, the first 28 days of life. Это те дети, у которых судороги в очень раннем периоде, обычно где-то в 20-30 день их жизни. Both of these syndromes are benign and they have a good prognosis. Оба этих синдрома доброкачественные и имеют хороший прогноз. Something very important about these is that these children have normal growth and development. Самое главное, что эти дети нормально растут и развиваются. When we're evaluating neonates and infants with epilepsy, Когда мы с вами оцениваем новорожденных или совсем маленьких детей и младенцев с эпилепсией, the most important predictive factor самый главный предиктор или фактор, который нам говорит о прогнозе, is the child's development. это развитие ребенка. This is an epilepsy syndrome called generalized epilepsy febrile seizures plus. Это синдром, который называется синдром генерализованной эпилепсии с фибрильными припадками. Children with this epilepsy syndrome will have febrile seizures in their young childhood, 6 months to 6 years of age. Обычно это дети, которые имеют фибрильные припадки. Как правило, они начинаются рано, где-то с 4 месяцев и до 10 лет, до 6 лет. Then they will begin to have seizures without fevers. Как правило, эти судороги проходят без температуры.
there is often a family history of parents who had febrile seizures as children. Как правило, в семейной истории наблюдается, что подобные фибрильные судороги были и у родителей. And there are multiple genes involved in this syndrome. И несколько генов вовлечено в этот синдром. One of the genes we know is SCN1A. Может быть, вы знаете этот ген SCN1A. Another epilepsy syndrome that is not benign Еще один эпилептический синдром, который не является доброкачественным, is myoclonic astatic epilepsy. это миоклонический атонический с тоническими приступами Or syndrome Duza. или синдром Дазе. This is a rare epilepsy syndrome Это очень редкий эпилептический синдром, with onset usually 2 to 4 years of life. который развивается обычно в возрасте от 2 до 4 лет. This happens in children who are normally developing, Это происходит с детьми, которые нормально развиваются, and then they have stagnation in their development, а затем наступает период стагнации, они перестают развиваться, or even regression in their development, или наоборот даже наблюдается регрессия в их развитии. meaning skills they used to have, they can no longer do. Например, какие-то навыки, которые они приобрели, они не могут повторять, они перестают ими пользоваться. Patients with this syndrome have multiple types of seizures, Как правило, у пациентов с этим синдромом множественные судороги, and they're often very difficult to treat и, как правило, это очень сложно лечится with medications. с помощью лекарственных препаратов. We often use the ketogenic diet, Мы часто при этом используем кетогенную диету, which is a specialized diet high in fats and very low in glucose and proteins, carbohydrates and Это proteins. специальная диета, которая имеет очень высокий состав жиров и очень низкое содержание углеводов и глюкозы. There are several studies showing this diet to be helpful in children with intractable epilepsy difficult to control with medications. Многие исследования показывают, что эта кетогенная диета бывает благоприятна для детей, у которых есть трудноизлечимая или не поддающаяся лечению эпилепсия. Такая диета может помочь. There's a similar diet, modified Atkins diet, А есть еще одна схожая диета, которая называется измененная диета Atkins, which has similar results and is easier for parents and families to comply with. Эта диета примерно дает такие же результаты, но она проще для родителей, потому что ей легче следовать рекомендациям этой диете. The prognosis of this syndrome is variable, Прогноз может быть разным при этом синдроме, but there are developmental issues and seizures are generally difficult to control. но есть проблемы, связанные с развитием, и, как правило, трудно контролируемые судороги при этом. This is a video of a child with myoclonic astatic epilepsy. Здесь видео, где ребенок с эпилепсией с миоклонически астатическими приступами. And you can see this child has frequent episodes where his head will jerk forward and drop down. И вы видите, что у этого ребенка повторяющееся движение, когда голова как бы вскидывается, потом опускается вниз. Children with this syndrome can have up to hundreds of seizures a day. У таких детей может быть до 100 приступов, до 100 припадков в день. I want to ask the parents and teachers what kind of support this child might need. Хотел бы задать вопрос учителям и родителям. Как думаете, чем мы можем помочь такому ребенку? Okay. Okay, medications. Препарат. Very good, yes. How about, in some children, this child is not falling all the way to the ground. Some children with this syndrome will fall all the way to the ground. Видите, у этого ребенка он не падает, у него только голова наклоняется, а некоторые дети с таким синдромом, они просто падают на пол. In children who fall to the ground, we find helmets. We use helmets to try to prevent head injury. Дети, если наблюдается падение на пол, мы используем специальные шлемы для того, чтобы они не повредили голову. What do you think about this patient's cognition?
Что вы думаете о состоянии сознания этого ребенка? Каковы его интеллектуальные способности? Yes. Children with this syndrome usually have intellectual disability. Да, как правило, у детей с этим синдромом наблюдается интеллектуальная отсталость. They often have regression in their speech. К сожалению, часто наблюдается регрессия в них в речевых навыках. So, in addition to medications, Поэтому в дополнение к лекарственным средствам, these children benefit from speech therapy как правило, требуется такому ребенку занятие с логопедом and from other therapies to exercise and help their cognition. и, естественно, какие-то упражнения, гимнастика, то, что помогает развитию их интеллектуальных способностей. This is an EEG of a child with myoclonic astatic epilepsy. Здесь вы видите пример ЭЭГ ребенка с эпилепсией с миоклонически астатическими Just an приступами. example. Просто как пример. Childhood absence epilepsy. Детская абсансная эпилепсия. Children with this type of epilepsy usually have seizures beginning age 4 through 10. Как правило, у этих детей судороги возникают в возрасте от 4 до 10 лет. These seizures are characterized by staring with impairment of consciousness, Как правило, эти судороги сопровождаются и выглядят так, что ребенок, у него такой блуждающий, отстраненный взгляд, и при этом нарушается сознание. lasting 5 to 20 seconds. Примерно длительность этих судорог от 5 до 15 секунд, These seizures can occur up to hundreds of times per day. и они могут происходить до 100 раз в день. Children often have normal development and normal cognition with these seizures. Очень часто у ребенка с такими судорогами нормальное развитие и нормальное состояние интеллектуальной сферы. However, if they're having frequent seizures, it can disrupt their learning at school. Но, естественно, если у них так часто повторяются судорожные припадки, это может мешать обучению в школе. Their concentration and focus. Это влияет на концентрацию и на их способность к вниманию. Perhaps some of the teachers or parents here have seen children with staring spells. Может быть, кто-то из присутствующих, учителя или родителей, вы видели детей с таким останавливающимся взглядом. And there are times it is difficult to distinguish between staring spells from inattention and staring spells from seizures. Иногда бывает даже сложно разделить, от чего происходит вот этот останавливающий взгляд, просто потому что ребенок не концентрирует внимание, или здесь Hi, другое, эпилептическое What are we here происхождение. to do today? One of the techniques we use in our office is to have the child hyperventilate. Что мы используем у Yeah, себя okay. в офисе? Мы Go ahead применяем and start whenever you're гипервентиляцию. You'll see this child is blowing a piece of paper. Видите, ребенок дует на кусочек бумаги. The reason there's a piece of paper is so the child can see that to get him to continue to blow. Зачем мы это делаем, этот листок бумаги? Чтобы он увидел, он движется, он продолжал дуть на него. Motivation. Мотивация. And we'll do this for 3 minutes. И он это делает в течение 3 минут. If you keep watching, the child is blowing the paper, Если вы продолжаете наблюдать за ним, он дует на листок бумаги, and then he will have an absence seizure. и у него потом начнется абсансные судороги. Right here we see he stops blowing, Видите, он перестал дуть, Tyler. he's staring forward, смотрит вперед, he has some blinking of his eyes, он мигает иногда глазами, Tyler. моргает, Tyler, and then you he can stop. returns to doing what he was doing before. а потом он возвращается и продолжает делать то, что он делал до этого. This is very typical, classic You for can stop now. an absence seizure. Take a deep Это breath. классический You're okay. пример абсансной судороги. This is the EEG finding of a child with an absence seizure. Так выглядит ЭЭГ у ребенка с абсансной эпилепсией. This EEG is very specific Вы видите, это очень специфическое ЭЭГ
for absence epilepsy. которая как раз подтверждает наличие абсансной эпилепсии. There are specific medications that work for absence epilepsy, И есть специальные препараты, которые хорошо работают при абсансной эпилепсии. but for time's sake, we will continue with other syndromes and we can discuss specific medications later. Но чтобы нам правильно двигаться, мы сейчас обсудим другие виды эпилепсии, а то, что касается медикации, лечения, будем говорить в конце об этом. Moving on, the next syndrome is juvenile absence epilepsy. Переходим к следующему синдрому. Это юношеская абсансная эпилепсия. This syndrome is similar to childhood absence epilepsy, but the children are usually older when the seizures begin, 10 years or older. Она схожа с предыдущим типом эпилепсии, но, как правило, дети старше, обычно они старше 10 лет. The seizures are generally longer in duration, up to 1 minute, И, как правило, судороги длятся дольше, до 1 минуты. and these children are more likely to have generalized tonic-clonic or generalized convulsive seizures. И скорее у этих детей наблюдаются генерализованные тоник Medications help this type судорог. of seizures. Medications help with this type of seizures, Есть препараты, которые хорошо помогают при этом типе судорог. but children with this type of epilepsy are more likely to have lifelong seizures than Но- children with childhood absence У epilepsy. детей с этим типом эпилепсии чаще всего они продолжаются всю жизнь, эти судороги, в отличие от детей, у которых детская абсансная эпилепсия. Good question. Хороший вопрос. There are medications we still use for this, Мы используем определенные препараты для лечения этого заболевания. and these seizures are generally very responsive to the medications, И, как правило, судороги хорошо отвечают на эту терапию, but there's a higher risk of having epilepsy in adulthood. но, тем не менее, сохраняется высокий риск присутствия эпилепсии So во they взрослом would- возрасте. So they would need medications for longer in life. Это значит, что им на протяжении долгого периода времени в жизни потребуется эта лекарственная терапия. That's comparing to childhood absence epilepsy, Это по сравнению с детской абсансной эпилепсией, where the majority of the children will outgrow the epilepsy, когда большинство детей как бы перерастают эту эпилепсию, and will not need medications for their life. и им уже не требуется в дальнейшем какое-либо лечение лекарственное. This brings up a very good point. И это как бы поднимает очень хороший вопрос, правильный. When we have children with epilepsy, Когда мы имеем дело с детьми с эпилепсией, our goal is to be completely seizure-free, no seizures. наша основная задача – это полностью снять судороги, чтобы у них не было судорог. In some epilepsy syndromes, that is unrealistic, В некоторых синдромах эпилептических достичь этого невозможно, but with many children, we are able to completely stop all seizures, prevent all seizures. но у нас есть много детей, где нам удается практически полностью остановить судороги, так что у них больше они не повторяются. When we have a child who has not had a seizure for 2 years, Если, например, у ребенка не наблюдалось судорог в течение 2 лет, we often try to slowly decrease the medication мы пытаемся медленно, осторожно снизить дозу лекарства, которое он принимает, and stop the medication. а потом вообще прекратить прием препаратов. If the children no longer need the medication, we would rather not give it to them. И если ребенку больше лекарства не требуется, мы предпочитаем его не давать. But when we stop the medication, if they have another seizure, we know they still need the medication. Но если Seizures. происходит так, что мы прекратили прием препарата, и судороги опять происходят, это означает, что мы слишком рано прекратили прием, и этому ребенку требуется лекарство. Okay, the next seizure type is juvenile myoclonic epilepsy. Следующий тип – это юношеская миоклоническая эпилепсия. These children have 3 different types of seizures. У этих детей наблюдается 3 различных вида судорог. We have a video to show one of the types of seizures. И у нас с вами есть видео, там представлен один из типов судорог. This video is a dramatization Такой поставленная драма, как Oh, it was so late. I'm so tired. from the UK. из Великобритании, группа из Великобритании. The woman here is saying she did not sleep well, Женщина жалуется, она плохо спала. and she threw her Cheerios in the air.
И она бросает, она ест эти самые мюсли, So выбрасывает их the в seizure тарелку. type that is characteristic of this syndrome, juvenile myoclonic epilepsy, is myoclonus. И здесь вы видите, это как раз миоклонические судороги, которые характерны для этого типа эпилепсии. It usually occurs early in the morning, Как правило, они случаются рано утром and sleep deprivation и очень часто приводят к нарушениям сна. is a big trigger for patients with this epilepsy. И это большая проблема для пациентов с этим типом эпилепсии. These patients will also have absence seizures, У них также бывают абсансные судороги, and they also often have generalized convulsive seizures. и у них часто бывают генерализованные конвульсивные судороги. As is the case with many of these syndromes, Так же, как и дети с этим синдромом. there are specific seizure medications Есть специальные препараты, которые помогают купировать судороги, that have been studied and have been shown to be more effective которые исследовались хорошо и доказали свою эффективность for this syndrome. для этого синдрома. I'm taking too much time, but it doesn't look like anybody's asleep. Я, наверное, очень много говорю, да, злоупотребляю временем, но мне кажется, пока еще никто не заснул в аудитории. I have a problem where I often sleep in lectures. У меня проблема такая, что люди засыпают у меня на лекциях. Бывает так. Our professor once fell asleep during a lecture, Например, у нас профессор как-то лекцию читал и заснул. and I took a picture of him. А я его в этот момент сфотографировал. He told me I had to delete it. Он мне сказал, надо эту уничтожить фотографию. He did not really. Да нет, это все шутка. Не было такого. Okay. There are many other focal epilepsy syndromes, which we're just going to skip here. А фокальные синдромы эпилепсии. Briefly, this is a picture of Mr. Dr. Paniatopoulos. Доктор Пениатополис. He's a physician from Greece, Это доктор из Греции, врач из Греции. and he has written a textbook of childhood epilepsy syndromes. И он написал учебник или книгу по детской эпилепсии. One of the syndromes is named after him. И один из синдромов назвали в честь него. It's in young children, and it's characterized by autonomic symptoms, И он, как правило, характеризуется, этот синдром, автономными such судорогами, as emesis, or vomiting, такие как тошнота, рвота, hypersalivation, при этом очень обильное слюнотечение, tachycardia. и бывает тахикардия. We're going to skip a few slides here. Мы пропустим несколько слайдов. The slides for this talk and all of our talks will be on the website. Вы знаете, что все это выложено на веб-сайте, все эти слайды там представлены, вы можете все это The last посмотреть. 3 syndromes that we have on this talk И последние 3 синдрома, которые мы обсудим с вами, are West syndrome, это синдром Веста, Lennox-Gastaut syndrome, Леннокса-Гасто and Dravet syndrome. и синдром Драве. And I think for time, we're only going to talk about West syndrome. И, наверное, в целях экономии времени мы поговорим с вами о синдроме Веста. But you can find the slides on the forum website Но всю информацию по другим синдромам вы можете найти на сайте, if you'd like to review the other syndromes. если вы хотите также посмотреть и обратиться к информации по другим синдромам. West syndrome is characterized by a triad Итак, синдром Веста характеризуется триадой: of infantile spasms, инфантильные спазмы, developmental delay, задержки развития and hypsarrhythmia, и гипераритмия, which is a specific pattern on electroencephalogram. что представлено на электроэнцефалограмме, это сразу видно, гипсоаритмия. The seizures are infantile spasms, Как правило, спазмы у этих and they're characterized характеризуются by brief episodes of flexion or extension of the extremities and the neck. короткими эпизодами, когда вы видите, как мышцы сжимаются и разжимаются, вытягиваются обоих конечностей. These spasms can occur up to hundreds of times a day,
И эти спазмы могут происходить до 100 раз в день. and they're often difficult to control with medications. И достаточно сложно их бывает контролировать с помощью лекарственных препаратов. We have a video of an infant with epileptic spasms. У нас есть видео ребенка с инфантильными спазмами эпилептическими. And it is subtle, it's difficult to see, Ведь они достаточно такие неярко выраженные, их даже может быть сложно заметить. but you can see his arms will flex Но вы видите, что у него руки непроизвольно and become вытягиваются, tonic. и они становятся тоническими. The seizures are very brief, Эти судороги очень короткие, but they can cluster together. но они могут образовывать кластеры вместе. This syndrome can have devastating consequences К сожалению, этот синдром может иметь очень разрушительные последствия, if it's not treated если его не лечить, early in life. если его не начать лечить как можно раньше. There are several studies regarding medications for Есть this syndrome. несколько исследований, посвященных лекарственным препаратам при этом синдроме. There's a steroid called ACTH, adrenocorticotropin hormone. А есть кортикальный синдром, который называется ACTH, гормон. Адренокортикогормон. Спасибо. And this treatment, this hormone treatment, can help with the seizures, И это гормональное лечение может помочь при судорогах, which in turn will improve the development of the child. которые очень серьезно улучшают развитие ребенка. However, this hormone is very, very expensive. Но беда в том, что этот гормон очень дорогой. There have been studies done on corticosteroids, Мы делали исследования по кортикостероидам, prednisolone, преднизолон and high-dose prednisolone и высокие дозы преднизолона has shown to be just as effective Они as тоже ACTH. показали свою эффективность точно так же, как и гормоны, о котором только что было сказано. We use a protocol from the United Kingdom У нас есть протокол, который мы используем, он был разработан в Великобритании, using high-dose steroids for children with infantile spasms. как использовать кортикостероиды для детей с инфантильными спазмами. Other medications for spasms include topiramate, Еще лекарственные препараты против спазмов включают в себя топирамат, я не знаю, говорить ли вам о чем, vigabatrin, габапентин, не gabapentin, не габапентин, vigabatrin, vigabatrin. вигабатрин. Вот внизу написано название вигабатрин, сабрил почему-то, вигабатрин в скобочках и сабрил. Адренокортикотропный гормон. That is the hormone that is very expensive, at least in the United States. Это тот самый гормон, очень дорогой, по крайней мере в Соединенных Штатах он дорогой. And we use the high-dose prednisolone because of studies which have shown it to be just as effective. Мы просто используем высокие дозы преднизолона, потому что исследования подтвердили его эффективность. Okay. Well, we're going to skip the next few slides, but in summary, И мы пропустим несколько следующих слайдов, просто подводя итоги. childhood epilepsy is a very serious burden of disease. Естественная эпилепсия у ребенка – это очень серьезное заболевание. And we see epilepsy in a lot of children. И мы встречаемся с эпилепсией у большого числа детей. I know many of you as parents and teachers and NGO representatives and physicians have seen seizures and know children with seizures. И я знаю, что вы, и дети, и родители, и как учителя, и врачи, вы все встречали детей с этими синдромами, знаете, что такое эпилептические судороги. We have an approach that we use for children with epilepsy. И у нас есть подход, который мы применяем, работая с детьми с эпилепсией. And identifying epilepsy syndromes helps us with the way with the therapies we give
and with the prognosis of the children. И, естественно, если нам удается правильно диагностировать синдром эпилептический, это нам очень помогает в выборе лечения и, соответственно, в правильности постановки дальнейшего прогноза. Also, something very important is when we see children with epilepsy, Еще один важный момент. Когда мы встречаемся с ребенком с эпилепсией, we are not helping them to our fullest if we only address the seizures. мы, к сожалению, не можем полностью помочь этому ребенку, если мы работаем только с судорогами. We need to always address the development, the cognition, the speech, Мы должны работать комплексно, мы должны работать с сознанием, с развитием ребенка, с развитием речи and to educate the family. и, естественно, работать с родителями. I'll stop now because I've talked too long, Я, наверное, уже остановлюсь, потому что и так очень долго говорил, but we would love to have questions before our next lecture. но теперь готовы к вопросам, прежде чем мы начнем следующую лекцию. We'll see if we're able to answer the questions. Посмотрим, сможем ли мы дать ответы на ваши вопросы. We may not have answers for all of them, but if we don't, we would like to talk with you after. Может быть, нам удастся ответить, но если мы не сможем сразу, то можем поговорить с вами позже уже, потом, после окончания. Несколько вопросов мы, я думаю, зададим сейчас. У нас просто кофе-брейк в 3:30, до этого у нас еще есть 45 минут. Okay, let's take a few questions now, and then we can have questions after, either during the coffee break or at the end of the session today, or in the Давайте coming days. the несколько conference. вопросов сейчас разберем, потом мы можем еще после кофе-брейка задать какие-то вопросы или вообще в конце дня. Просто вы, когда рассказывали о видах и классификации эпилепсии, вы говорили, что на абсценсной эпилепсии, на ее лечении тоже остановитесь чуть позже, но о лечении абсценсной эпилепсии ничего сказано не было. Sure, thank you for the question. Спасибо. Are we talking about absence epilepsy? If we're talking about absence epilepsy in children who are otherwise healthy and normal, Если мы говорим с вами об абсценсной эпилепсии у детей, которые в остальном нормальные и здоровые, and they do not have any other seizure types, и у них нет никакого другого типа судорог, ethosuximide is an older medication but has been studied to be effective for absence epilepsy. там практически можно применять любые лекарственные средства, которые были подтверждены исследованиями, что они эффективны при абсценсной эпилепсии. If that is ineffective, or if there are other seizure types in addition to Но absence, если эти средства являются неэффективными, и вы видите, еще сталкиваетесь с другими типами судорог, valproate is a good medication. Valproate. Валпроат – хороший лекарственный препарат. And also lamotrigine. Ламотриджин. I hope that answers your question. If it does not, though, let's talk more after. Надеюсь, я ответил на вас вопрос. Или нет? Вопрос. The thing I would add to that is that every single epilepsy patient who comes to our clinic, we spend a lot of time talking about healthy lifestyle as well. А с любым ребенком, который приходит к нам с эпилепсией, мы всегда очень много времени уделяем здоровому образу жизни. Мы очень много говорим об этом. You will have increased seizure activity when you have more stress, so to speak. Естественно, повышается число судорог и судорожная активность, если, так сказать, присутствуют стрессовые какие-то ситуации. Чем больше стресса в семье, тем хуже. So we focus a lot on making sure they have good sleep. Поэтому очень важно, чтобы ребенок хорошо спал. At times, maybe even recommending melatonin to help them sleep. Может быть, иногда рекомендуем мелатонин для того, чтобы хорошо спал. Good hydration. Конечно, хороший прием воды надо много пить. And then some of these epilepsy syndromes, when they have breakthrough seizures, we try to prepare the families so that they understand when the kids are at a slumber party, they might be at more risk for seizures, they need to be prepared. И мы, как правило, работаем с родителями. Если мы понимаем, что последует какой-то синдром и можно ожидать целую серию припадков, мы готовим к этому родителей, объясняем, что, как себя вести. So
So all of our kids also have rescue medications. И Rescue medication, should they have breakthrough seizures? то есть если у них какие-то прорывы, какие-то наблюдаются частые припадки, они получают специальную медикацию. For a second, we'll just talk about rescue medications. We have several different options. И у нас есть несколько возможных вариантов таких лекарственных препаратов. And what rescue refers to, meaning that we have our kids on a regular medication every day. Что это означает, такие препараты, которые даются там в опасной ситуации? Значит, ребенок постоянно принимает какие-то препараты. Рутинно. Но когда мы понимаем, что есть день, и у него припадки идут, усиливаются припадки, судорожная активность наступает. Особенно, если это судороги, которые длятся более 3 минут. Или 3 судорожных приступа в течение 1 часа, например. В этом случае мы рекомендуем обратиться к тому, что мы называем медикацией помощи. Для того, чтобы у них это не вылилось в целый цикл судорог. И очень часто таких больных мы рекомендуем помещать в клинику. So this is a very big deal for us, and we have a very strong relationship with all of our schools. Для нас это очень серьезная проблема, поэтому мы тесно работаем со школами, там, где есть такие дети. And every school gets a form that's called a seizure action plan. И практически у каждой школе есть форма, которая называется как действовать или план действий в случае наступления судорог. So if the child has a seizure at school, the teachers and the nurse at school know exactly what to do. Это означает, что учитель или медсестра, которые работают в этой школе и сталкиваются с тем, что у ребенка начались судороги, они абсолютно точно знают, что в этом случае нужно делать. So briefly, there are three types of seizure rescue medications. И есть 3 основных типа вот этого вспомогательного или спасительного медикации, That we use. You may use some others. которые мы используем. Может быть, у вас какие-то другие рекомендуются. And they are all in the class of benzodiazepines. И они все относятся к классу бензодиазепинов. So the most common that we use in the States is this medicine called Diastat. А наиболее распространенный препарат, который мы используем в США, это препарат, который называется Диастат. And it is diazepam, Это диазепам, which is actually injected rectally. который вводится ректально. Инъекция ректальная For сделается. seizures greater than 3 minutes. Свеча. Ну, он сказал инъекция. Вводится. It is a yes, it's a suppository. Абсолютно правильно, да. Это свеча. Thank. Well, it comes in a gel formulation with a little tubing, and you А actually обычно это гель, который идет в небольшом таком тюбике. insert it. Sorry, I should say. Да, он неправильно сказал, извините. Вставляется свеча. We don't ask our teachers to inject things into the kids. Конечно, мы не просим детей, учителей, которые должны вот провести эту процедуру. Now, what we're using more and more, which I think much of the world is ahead of us in this area. И что мы сейчас используем чаще и чаще, но я думаю, что даже в многих странах впереди являются они по отношению к нам в этой области. Is midazolam, which we spray into the nose. Это медазолин, это спрей назальный. And this is very effective. И мы считаем, что это очень эффективный препарат. And then the third choice we use is clonazepam in a tablet form. И еще клоназепам, который мы используем в таблетках. Это 3-я форма. Now, this is a little bit slower acting because it's absorbed through the GI system. Этот препарат, к сожалению, не очень быстрого действия, поскольку он всасывается через желудочно-кишечный тракт. So we reserve those for these brief seizures, like myoclonic seizures. А мы это используем для миоклонических судорог, That для occur quite коротких, те, frequently. которые происходят часто, но короткие судороги миоклонические. So that's my little soapbox on. Вот то, что я хотел добавить. Скажите, пожалуйста, существует ли у вас стандартный алгоритм обследования детей с судорогами, кроме ЭЭГ, кроме магнитно-резонансной томографии?
Обследуете ли вы их на инфекции, например, вирусы? Обследуете ли вы их микроматричным анализом? То есть проводите ли каждому ребенку с судорогами микроматричный анализ, например? Very good question. Thank you. What do you, Slav, if you don't mind, what do you use other than MRI and EEG? МРТ и помимо ЭЭГ, какие методы мы используем? Это зависит от возраста ребенка. Если это ребенок новорожденный, естественно, есть ограничения. Но в основном это ЭЭГ, это МРТ, и если есть возможность, поскольку у нас это только платный анализ, если родители могут оплатить генетический анализ, мы проводим микроматричный анализ обязательно. У ребенка, у которого, речь не идет о фибрильных, например, судорогах однократных или двукратных. Речь не идет об аффективно-респираторных приступах. Речь идет уже о верифицированных эпилептических приступах. Thank you. Very good. We have a similar approach, Да, это очень хорошо, и у нас аналогичный подход. and it depends on the patient, like you said. Конечно, это зависит от пациента, от возраста пациента, как вы сказали, It depends on the age of the patient от возраста пациента and comorbidities. и от сопутствующих заболеваний. So you mentioned genetic studies. А вы сказали о генетических исследованиях, которые вы рекомендуете в случае верифицированного диагноза. We often get genetic studies Мы довольно часто рекомендуем и проводим генетические исследования, or an epilepsy panel of genes. то, что называется панель генов, относящихся к эпилепсии. Okay, we get genetic studies often if the patient has epilepsy that is difficult to treat, and they also have developmental delays. И если мы видим задержки в развитии, и если мы встречаемся с эпилепсией, которая не поддается лечению или трудно излечима, тогда мы рекомендуем проводить генетическое исследование. Also, when there's a family history of epilepsy, Или у нас в семейном анамнезе есть эпилепсия, присутствует. and with certain response to medication, that might influence us to use genetic studies. И с соответствующим ответом на медикацию, на терапию. И это тоже может явиться толчком к тому, чтобы порекомендовать генетическое исследование. I think the genetics of epilepsy is very complicated. Как я думаю, генетическая основа эпилепсии очень сложная. And we have a lot to learn still. И нам еще очень много нужно здесь изучить. We are using it to try to figure out how we can choose the medications better for the patient. В основном мы это используем для того, чтобы определить, какой оптимальный препарат будет для нашего пациента. But even just doing the genetic test doesn't give you an answer. Но просто проведя генетическое исследование, это вам не даст какого-то ответа. And just to introduce you to some complexity, we can send a panel off and find that there's a mutation in a sodium channel. Мы, например, можем послать образец панельных генов и найти, определить, что есть определенная мутация в каком-то гене. But our results are not good enough to tell us if that opens the sodium channel, closes the sodium channel, Но, if к it's partial. сожалению, результаты не настолько точны или хороши для того, чтобы сказать, открывает ли это натриевый канал или нет, закрывает ли он его, и что мы можем тут сделать. So we have a lot to learn, and we do not just order the genetic test on everybody with epilepsy. То есть мы, естественно, не рекомендуем любому человеку или ребенку с эпилепсией проводить генетическое исследование. I think Dr. Harmon and I have a little bit of a bias because we get to see some very complex epilepsy syndromes. Я думаю, что, может быть, мы сталкивались с очень сложными эпилептическими синдромами, и у нас есть некое предубеждение, может быть, против генетического And исследования. so based on our understanding of the child, the family history, Мы считаем, что надо основываться на, пытаемся понять максимально ребенка, историю семьи, when they respond to a sodium channel medication versus a potassium отвечают ли channel, они на лечение натриевых каналов или нет. that's what clues us in to figure out why. И здесь мы пытаемся понять, почему это происходит, как это So it происходит. goes back to yesterday's talk that you have to have a question that you're trying to answer. It can't just be
a hope that I can Это мы find an возвращаемся answer. к тому, о чем говорили вчера. То есть вы должны рекомендовать что-то, когда вы хотите получить ответ на конкретный вопрос. Вы должны прежде всего задать этот вопрос, что конкретно вы хотите выяснить. I'll just repeat that genetic tests are identifying 20% of the causes right now of intellectual disability and of some epilepsy syndromes. Хочу повторить еще раз, что генетическое исследование на сегодняшний день определяет только 20% причин, почему возникает эпилепсия. But we still don't know what to do with those results. И тем не менее мы до сих пор еще не знаем, что делать конкретно с этими результатами. So take, each year this is going to get better and better, and we need to revisit this И continually. я просто верю, что с каждым годом эта ситуация будет улучшаться и улучшаться. Нам нужно продолжать идти в этом Now, направлении. briefly, thank you for the question. And just one more minute on that. In addition to genetic studies, other studies we use are laboratory studies. Ну, в дополнение еще к тому, что мы сказали, помимо генетических исследований, конечно, мы проводим лабораторные анализы. Specifically, electrolytes or a metabolic panel. Electrolytes. Например, по электродам или метаболическим вопросам, каналам. We know abnormalities in the glucose or sodium or calcium. Конечно, мы смотрим какие-то аномалии там, в Can уровне cause a seizure. глюкозы, в натрии или калии, то, что может привести к возникновению судорог. Also, if the patient has a fever, Если у пациента повышенная температура, if they're encephalopathic or acting strange, funny, может быть, он энцефалопатичен или как-то странно себя ведет, if they have neck rigidity, может быть, у них есть вот жесткость, возникает жесткость в области шеи, if there's concern for meningitis or encephalitis, может быть, следует рассмотреть наличие менингита или энцефалита, fancy terms for infection in the brain, может быть, какая-то инфекция в мозгу. then we would obtain cerebrospinal fluid. Тогда мы берем пункцию спинномозговую на исследование. I believe you do the same there. And Я думаю, что вы точно так же делаете. And one other thing is, if we're concerned about an inborn error of metabolism, Если у нас есть подозрение, что есть врожденные проблемы с метаболизмом, based on the age of the patient in infancy, основываясь на возрасте пациента и на его младенческом периоде, we would think about and discuss doing testing serum amino acids, мы, естественно, тестируем сыворотку аминокислот, urine organic acids. Okay. органические кислоты. And that topic exactly is what our next lecture from Dr. Shahani is. И у нас как раз следующая будет большая лекция, она будет посвящена конкретно вот этим вопросам диагностическим. So a quicker answer to your question is, not all children with epilepsy, they don't all get the whole diagnostic studies. They don't all get all of these diagnostic studies. Вы понимаете, что ребенок с эпилепсией не обязательно проходит через все вот эти диагностические исследования. It's not routine, it's not part of our standard of care. Это вовсе не наши стандарты помощи, это не рутинные процедуры, которые мы проводим. But based on the age and the other symptoms, we will choose other studies to help us with the diagnosis. Но, естественно, основываясь на состоянии и на возрасте ребенка, мы выбираем еще какие-то дополнительные методы исследований. Let's take one more question now. Okay, we're going to do more questions, not just one. А если есть вопросы, пожалуйста, мы готовы продолжать. Происходит. Вы говорите, что припадок купируется открытием глаз. У меня есть опыт, когда припадок купируется заданием логической задачи. За 10 минут до припадка решается логическая задача, и припадок не происходит. Каков здесь механизм? Вот. Okay, thank you for the question. It sounds like you've had and that's a good question, and sometimes that's a way to distinguish between an epileptic seizure and a non-epileptic seizure.
if somebody's Хороший able to вопрос, respond. спасибо. Это может быть хороший способ для того, чтобы нам определить, является ли это судорога эпилептического характера или не эпилептического характера тоже. Also, as we discussed, there are focal seizures И также мы с вами говорили о том, что есть фокальные судороги, where they may have, the patient may have some retention of consciousness and awareness. когда у пациента действительно сохраняется еще сознание, которое проходит без нарушения Where they сознания, might be able to answer a question or follow a command. когда они могут отвечать на ваши вопросы, когда они могут следовать вашим замечаниям. Thank you. If that works, that is wonderful to prevent it. Keep doing it. No. I'm not aware of any theories or any studies about this. Я, к сожалению, не знаю о наличии каких-то таких теорий или исследований такого рода. And I think it may be more likely that it's a non-epileptic spell, И not a нам seizure. кажется, что, скорее всего, все-таки это не судороги или судороги не эпилептического характера. Yes. I wish we Если could вот так. prevent a seizure in this way, Конечно, было бы очень хорошо, если бы могли эпилептические судороги останавливать таким образом. but that's not the case. I don't know of that working. I Но don't know мне any- кажется, что это не случай с эпилептическими судорогами. Я не слышал, чтобы такое работало. I might just add one, so this is something we deal with quite a bit in the States. Просто хочу добавить, это то, что мы часто делаем в Штатах. There's this condition we call maladaptive behavior or pseudo-seizures. Ну, например, бывает такое плохое поведение, да, когда человек... Not that I'm ребенок saying we плохо know this, but about this case, but in general, it can be very difficult to diagnose whether or not something is a seizure coming in from the brain or if it is behavior. То есть мы не знаем, поведенческие это проблемы, или это возникает потому, что есть какая-то проблема в мозгу, какой-то центр напряжения в мозгу, который вызывает вот такое плохо адаптирующееся поведение или разрушительное поведение. The brain is beautifully complex, and it can create very physical problems without epileptic focus or a seizure focus. Дело в том, что наш мозг очень сложная система, и он может вызвать какие-то нарушения в поведении или физические какие-то проблемы, которые на самом деле не имеют никакого отношения к очагу эпилепсии в мозгу. Его может совсем не быть. Something I always tell families is, we've all had situations where we got some very bad news. Somebody passed away or something really bad has happened. Вы знаете, в нашей жизни часто бывают ситуации, когда мы получаем какие-то плохие новости, скажем, кто-то умер или еще что-то случилось. And we feel sick in our stomach. И нам просто становится Sometimes физически even плохо. Может, даже чувствуем боль в животе, а иногда это может даже рвоту вызвать. That is a very real feeling. I mean, there is slowing in the stomach. И это реальное ощущение, то есть у нас происходят определенные движения в животе перистальтически. But it doesn't mean something's wrong with the brain. Но это вовсе не означает, что у нас какие-то проблемы в мозгу. So figuring out sometimes these movements and where they are coming from and what's causing them can be very challenging. Поэтому определить, откуда же происхождение, от чего происходит что-либо, бывает не так просто. Это сложная задача. And I think it speaks to another thing that we are very humbled by the fact that we can be wrong. И это говорит, наверное, о том, что мы очень часто можем ошибаться. Мы с вами очень подвержены такие хрупкие существа. And in many situations, we will be the second opinion, or we will ask for another doctor's opinion. И очень часто мы не полагаемся только на свое мнение, мы просим мнение коллег, обращаемся к коллегам за помощью.
But the key is that we need to understand what's going on Ключевой момент здесь мы должны понимать, что происходит. and not use assumptions or theories, but А не делать какие-то предположения или основываться на каких-то теориях предположительных. So just changing the subject slightly, here's my 30,000-foot view of the conversation a bit. Просто предлагаю немножко поменять тему обсуждения. Uh, На it- несколько секунд. just back in the, as we were speaking about the diagnosis and workup of epilepsy, everybody gets an EEG. Most people get an MRI if it's indicated. Когда мы говорили о диагностике эпилепсии, мы говорили, что большинство проводит энцефалограмму, большинство делают МРТ, если это необходимо, если предписано. I'd like to get genetics on everybody, but I can't because it's too expensive, and in our country the insurance companies won't pay for it. Я бы, конечно, провела генетическое исследование для каждого пациента, но, к сожалению, я не могу этого себе позволить, потому что это очень дорого, это не покроют страховые компании, никто другой. So I have to think carefully about how I spend my time arguing with insurance companies. Will it change treatment? How important is it? Just as you might have a conversation with your parents about is it worth the money they must spend on it. И я, естественно, иногда вступаю в разговоры со страховыми компаниями, когда я должен обосновать, почему я применяю то или иное лечение, что они покроют, что не покроют. Может быть, это похоже, как вы разговариваете с родителями, когда вы должны объяснить, почему нужно провести какое-то дорогостоящее лечение или дорогостоящее тестирование. An important point Dr. Shahani mentioned in passing is thinking about mechanisms of actions of the medications that we use. Но очень важный момент, который говорил доктор Шахани, необходимо понимание механизма действия тех препаратов, которые мы используем. Это главное. As we're thinking about treating seizures, we sometimes think about, is it a sodium channel mutation? We should use sodium channel drugs. А когда мы с вами лечим судороги, мы должны подумать, это что? Это какие-то нарушения с натриевыми каналами, это какие-то мутации натриевого канала, должны ли мы подбирать определенные препараты, которые нам помогут в этой ситуации? And we insist that our residents and trainees know the mechanisms of action as best as we can. И мы настаиваем на том, чтобы как можно четче изучался механизм, когда готовим людей и наших специалистов, чтобы они понимали действие механизма. Other types of seizures might respond more to GABA medications, such as phenobarbital. Например, какие-то судороги лучше отвечают на фенобарбитол, на медикацию этим препаратом. Препараты ГАБА. So an approach to epilepsy is characterizing it with an EEG, thinking about treatment based on mechanisms of action. То есть, естественно, мы с вами диагностируем эпилепсию, основываясь прежде всего на ЭЭГ, а потом мы подбираем лечение, думая о том, какой механизм применяется при действии того или иного препарата. Another important point that Dr. Harmon mentioned is the first step is deciding whether it's an epileptic seizure or not. И еще один важный момент, который упоминал доктор Хармон, что прежде всего мы должны с вами определить, это судороги эпилептического характера или не The эпилептического. last thing I want to do is give somebody epilepsy medicine if they don't have epileptic И seizures. последнее, что бы я сделал, это дал лекарство противоэпилептического тому, у которого судороги не имеют эпилептического характера. Это самое плохое, что можно сделать. If they have spells that respond to doing a calculation first, Если у него that's такие great. припадки, как вы говорите, вы даете человеку какую-то задачу, что он должен там математически посчитать, он на это отвечает, отлично, Keep it up, no side effects from that, and they learn their calculations better. здорово, никаких побочных эффектов вредных, и при этом человек учится хорошо решать задачи. Many times we have spells and they're significant, and I can't figure them out. Очень часто бывают какие-то серьезные припадки, и при этом мы не можем понять их этиологию, что это. We're spending more time having patients come into the hospital for several days of an EEG that's continuous, capturing a spell, and then deciding whether it's a seizure or not. В этом случае мы приглашаем пациента в клинику для того, чтобы провести более продолжительное обследование, чтобы обязательно сделать электроэнцефалограмму. Мы приглашаем пациента для того, чтобы зарегистрировать энцефалограмму во время приступа, во время судорог проходящих, чтобы увидеть ее в этот период. When I first started practicing medicine, we didn't have the prolonged hospitalized video EEG that we have now. А когда я только пришел и начал заниматься этими проблемами, у нас тогда еще не было такой возможности иметь длительную запись такого больного для того, чтобы поймать судорогу. The change I'm starting to see now is ambulatory EEG, where they don't come to the hospital, but they do this at home. Go home with an EEG attached to their head. Раньше это было, но они уходили с электродами и делали это дома, то есть пытались зафиксировать вот этот конкретный припадок, но в домашних условиях. А сейчас такое возможно, и мы делаем это в клинике. So we do both all the time. И мы это делаем сейчас и так, на самом деле. There's been studies showing videotaped spells to seizure specialists, and they're only 50% correct on judging whether it's a seizure or not by looking at the videotape.
И смотрят наши врачи на видеозапись, и до 50% они могут на основании этой видеозаписи правильно диагностировать, что это. So the first question. So that's just a kind of a perspective from the old ball guy's perspective. That's just my perspective, being the old guy in the group. Это я самый старый человек в этой группе, поэтому я свою, так сказать, точку зрения спешу высказать. Some more questions. Есть еще вопросы? Здравствуйте. Я психолог, Ольга из Минска. Да. И у меня вопрос. Дело в том, что у нас с этим большая проблема. Как вы говорили, у детей с аутизмом часто бывают атипичные картины ЕГЭ. Ну, ненормальная картина. Плохая. И наши неврологи зачастую утверждают, что, несмотря на то, что не было зафиксировано никаких припадков, они считают, что необходимо лечение. Именно, да. Без приступов. Мотивируя тем, что, возможно, трудности в поведении вызваны эпиактивностью какой-то загадочной. То есть какие риски давать ребенку, который не нуждается в этом, когда мы даем противоэпилептический препарат? И наоборот, когда мы упускаем, родители отказываются от препарата. Thank you for the question. Я повторю вопрос. У вас 4, если не больше вопросов одновременно. Значит, первый вопрос, такой общий. Нужно ли лечить ЭЭГ, не имея клинических проявлений эпилепсии? Это первый вопрос. Он не имеет прямого отношения к аутизму вообще, в принципе. Надо ли лечить с аутизмом человек, без аутизма? Это уже вопрос 50. Второй вопрос, который, видимо, связан с тем, что существует некоторая коморбидность аутизма и эпилепсии. У некоторого процента людей с аутизмом чаще встречается эпилепсия. Как диагностировать, если человек не сотрудничает, не лежит, не будет? Может быть, вот этот, да? Второй вопрос. Я просто пытаюсь выловить, как бы, чтобы коллеги поняли, да? И, соответственно, как понять, это поведенческие или неповеденческие вопросы, да? И вообще про эпилепсию и аутизм сочетание, да? Правильно я понимаю, да? Угу. Thank you, Slava. The first question, we do not generally, we don't treat if there are no spells. Если нет припадков, как правило, мы не применяем лечение противоэпилептическое. Это первое, что я хочу сказать. So it's a difficult question. Вопрос сложный на самом деле. It depends on the abnormality they see in the EEG. Но вы сказали, что наблюдаются какие-то аномалии на ЭЭГ, да, они присутствуют. Это, конечно, зависит от того, какие именно аномалии они видят на ЭЭГ. If there are generalized spike discharges, если там генерализованные пики, разряды, This is the beauty of neurology. This is the beauty of neurology. в этом прелесть неврологов. It is very confusing. Все тут запутано, все запутано, все смешалось. so depending on what the abnormality they see on the EEG, В зависимости от того, какие аномалии они видят на ЭЭГ, we may start a medication мы можем начать For лечение seizures. какими-то препаратами от судорог, противосудорожными, for a time,
на length of какое-то time время, на какой-то промежуток времени. and see if we see any improvements in cognition И если мы видим какие-то улучшения в сознании, в состоянии сознания, or behavior, или улучшения в поведении, and if there are none, then we would stop the medication and not use one. тогда мы прекращаем использование этих препаратов и больше их не применяем. Generally, we do not use medications to treat an EEG abnormality. Как правило, мы все-таки не используем какие-то препараты, если мы видим какие-то аномалии на ЭЭГ. We would use medications to treat the abnormality, EEG, if they're also having spells. The child is also Как правило, having применяем spells. препараты, если все-таки есть приступы. Если есть судороги, тогда да, мы начинаем это лечение. Yes. Если ребенок отвечает на терапию, мы продолжаем давать какой-то препарат. If you see improvement, continue giving the medication. If you do not see the improvement, stop the Если medication. вы не видите улучшения, то, соответственно, перестаете давать препарат. And you should have goals that you are looking for when you start a medication so you can assess for any И вы должны improvements. каждый раз, когда начинаете какие-то препараты давать, вы должны поставить конкретные цели. Если вы видите, достигаете вы этих целей, видите вы улучшение, тогда вы работаете с этим препаратом. Если нет, то... Medications for seizures have side effects. И вы знаете, что все препараты противосудорожные, они имеют побочные эффекты. There are some general side effects, Есть общие генерализованные побочные эффекты, including drowsiness or sleepiness, включая сонливость, rash, сыпь, которая может выступать. and then there are more specific side effects for each medication. И есть еще специфические побочные эффекты, характерные для определенных типов препаратов. And these can be very harmful or less harmful. И могут они быть более вредными или менее вредными. So we do not like to use seizure medications and expose children to these side effects unless we feel strongly that these are seizures. То есть, если мы не уверены, что действительно судороги присутствуют, их надо лечить, мы предпочитаем все-таки не давать эти препараты, потому что действие этих препаратов вызывает нежелательные побочные эффекты. Did we answer your questions? Some of them? Отвечает на ваш вопрос в какой-то степени? Немножко. Okay, here's another question. Мы не ответили же про аутизм еще. We didn't answer about autism, да? Мы не отвечали про аутизм. Нет. Мы видите, как это, что, где, когда. Команда. Обсудили, одного выбрали. Переведите им, ладно? И вам придется еще выбрать самого умного знатока. И объясняют им, что, где, когда, извините, следующий курс. Значит, смотрите, про аутизм и эпилепсию, чтобы ответить на вторую часть вашего вопроса, я начну, коллеги меня поправят, если не согласен. Коморбидность есть. Мы находим чаще вообще неврологические нарушения у деток, у которых есть расстройство аутистического спектра, особенно у тех, кто находится у нас в той части спектра, в которой чаще встречаются когнитивные проблемы. При это, соответственно, каким-то образом коррелируется между собой. Никакой связи между, так сказать, наличием судорог и развитием самого аутизма нет. Это коморбидность, да? То есть они существуют параллельно, встречаются чаще, но мы не можем сказать, что, допустим, сама по себе эпилепсия может вызвать аутизм или что-то подобное сделать. Никакого специфического лечения для эпилепсии при аутизме тоже нет. Ее лечат как такую же эпилепсию в зависимости от формы синдрома, который будет. Есть генетические синдромы, при которых, допустим, туберозный склероз, где мы часто видим и судороги, и проявления когнитивных нарушений, и расстройства аутистического спектра. И это, собственно, нам чаще всего и дает эту коморбидность, это генетические синдромы. I agree 100% with
Я на 100% согласен with со Славой. Dr. Slava. And I could not have Очень said мудрый it человек better. среди нас. I could not have said it better in Я бы Russian даже лучше сам бы не or сказал. English Ни по-русски, ни по-английски не or смог бы any other сказать это language. лучше. So И I на agree любом другом with языке Slava. тоже. Я абсолютно согласен. Давайте перейдем к следующему The вопросу. colleagues agree as well. So we'll go to the next question. Скажите, пожалуйста, отмена препаратов через 2 года ремиссии возможно только при абсансной эпилепсии и доброкачественных формах или при других? Ведь это же очень важно пораньше отменить препарат. Или все-таки это очень маленький срок для отмены препарата и наблюдения по снижению его концентрации? Спасибо большое. Perfect. Perfect. So this is a great question Спасибо за вопрос. and one that we continually ask ourselves. И это вопрос, который мы на самом деле постоянно задаем себе сами. Now there's multiple ways to answer that. Certain epilepsy syndromes indicate that you will not go on to have future seizures. И есть разные способы ответить на этот вопрос. Определенные эпилептические симптомы говорят вам о том, что вы можете прекратить давать препарат, если вы больше не видите никаких проявлений. For example, fifth-day fits, the benign epilepsy that happens at the end of the first week of life. Например, это доброкачественная эпилепсия, которая может случиться на первой неделе жизни, и которая называется эпилепсия на 5-й день. We don't understand how, but these kids Эпилепсия 5-го дня. we don't understand how, but these kids can go to seizures for 20 hours. Мы не знаем, как это происходит. У этих детей могут судороги длиться 20 часов, например, And then never have a seizure again. а потом больше никогда не повторяться. So it's important to recognize, if you can, what's causing the seizure. Поэтому, конечно, прежде всего важно понять, в чем причина судорог. But in the vast majority of cases, Но в большинстве случаев we don't know the cause. мы не знаем причину. And that 2-year number is not a made-up 2 years. И вы знаете, что вот эта вот цифра 2 года, она как бы не случайно появляется. But it's not based on good science either. Но, к сожалению, она также и не основана на каких-то серьезных научных доказательствах. It's based on statistics. Она основана прежде всего на статистических данных. Over a period of time, they looked at children with epilepsy who were responding very well to medication. Наблюдались дети, которые очень хорошо отвечали на терапию. They found that if they had no seizures for 1 year on medication, И было обнаружено, что если у ребенка не повторяются судороги в течение 1 года, когда он продолжает принимать препарат, and you stop the medication at that time, и вы прекращаете его давать после 1 года отсутствия судорог, there's a 50-50 chance they could have a seizure again. тогда 50/50 шанс, что у них судороги могут повториться. If you wait 2 years, Но если вы подождете 2 года отсутствия судорог на препарате, there's an 85% chance that they will never have a seizure again. тогда шанс 85%, что судороги никогда не возобновятся. So this is true for all seizure types, И even это справедливо для всех типов судорог. and so absence epilepsy and other types of epilepsy, even Независимо от типа эпилепсии, абсансная это эпилепсия или другая какая-то. even in those epilepsy syndromes which we think we understand very well, Даже в тех эпилептических синдромах, которые, как мы считаем, мы очень хорошо все понимаем, if you reach 2 or more years, если вы достигаете вот этого предела 2 или более лет, sometimes we will try to stop the medication. мы иногда прекращаем давать препарат. And I say that with a grain of salt. Like if you have a prenatal stroke and you have a very big scar or injury in the brain, А если у вас, например, ситуация, было какое-то повреждение пренатальное, у вас перинатальный инсульт, и у вас остался какой-то большой шрам на черепе, you may respond. соединительная ткань на месте того, где был инсульт, And you may respond very well to medication, but the moment you stop that 10 years later, you can still have a seizure.
Вы можете очень хорошо отвечать на терапию, но как только вы останавливаете, там, через 10 лет у вас могут возобновиться судороги. The take-home point is that we want to take people off medications they don't need. Самое основное, что следует запомнить, мы не хотим давать людям препарат, если они в этом не нуждаются. Не хотим держать их на лекарствах. And there's not an objective way to figure out who needs it and who doesn't 2 years later. И, в общем, нет объективного способа выяснить, кто нуждается в препарате